здесь все досконально просчитано. Вот этот камин, такие камины можно наблюдать и в Европе, такие же камины, да, в европейских замках. Но именно вот этот камин, его размеры, мы их нашли в одной из архивных документов, чертеж его. И там маленьким шрифтом было написано, где, откуда, с какой башни они зачертили этот чертеж. Это была башня Оздоевых, Анготе. В Анготе есть такой башенный комплекс. Мы сразу же снарядили туда экспедицию, посмотрели. И там сохранились небольшие фрагменты, очертания того, каким именно был этот фрагмент, этот камин. Да. И наш художник уже зарисовал его. Мы восстановили сначала его на бумаге, потом уже перенесли на проект, дополнили проект и уже вписали его уже в нашу башню. То есть это средневековый ингушский камин.